Это выглядит как Дубай, но в 10 раз дешевле. Белый песок, бирюзовое море и пустые пляжи, где кажется, что курорт только для тебя. Отели от $25 за ночь, в номере, бассейн и вид на море. На набережной, рестораны и ни одного навязчивого продавца. Это Египет, о котором почти никто не слышал. Здесь строят небоскребы, фонтаны, торговые центры. И все это в 2 раза дешевле, чем в Каире. Вечером город загорается сотнями огней и превращается в арабский Манхэттен. Тут можно провести отпуск уровня люкса за копейки. Но только пока сюда не пришел массовый туризм. Скоро про это место узнают все. И цены вырастут в разы. Это новый Аламейн. Кстати, местные путешественники часто пользуются сервисом, где можно поймать билеты, туры и отели за копейки. Я оставлю его в своем канале, чтобы не потерялась. Ссылка в профиле.